Поет зима, аукает, мохнатый лес баюкает с дозвоном сосняка. Кругом с тоской глубокою плывут в страну далекую седые облака. А по двору метелица ковром шелковым стелится, но больно холодна. Воробушки игривые, как детки сиротливые, прижались у окна. А зябли пташки малые, голодные, усталые, и жмутся поплотней. А вьюга с ревом бешеным стучит по ставням свешенным и злится все сильней. И дремлют пташки нежные под эти вихри снежные у мерзлого окна. И снится им прекрасная, в улыбках солнце ясное, красавица, весна.